Он низко поклонился ей и спросил, как ее зовут. «Дюймовочка», — ответила девочка. «Милая Дюймовочка», — сказал эльф, «согласна ли ты быть моей женой, королевой цветов?» Дюймовочка поглядела на красивого эльфа. Ах, он был совсем не похож на глупого, грязного сынка старой жабы и на слепого крота в бархатной шубе. И она сразу согласилась.